Привет! Очень хорошо, что вы нажали посмотреть. Это не случайно. Ваш пальчик двигала сама судьба, потому что в этом видео вы узнаете четкий, правдивый и ясный вопрос. Ответ на вопрос, что между вами сейчас происходит, что было между вами и что будет. То есть, куда идут ваши отношения, какие у него чувства, мысли, что он будет делать, стоит ли вам на него полагаться. Все о ваших отношениях. Карта Шут – это карта нейтральная. Но если у вас есть желание и если вам хочется, можно совершенно безвредно, кстати, вкладывать в карту Шут энергетику того человека, о котором вы спрашиваете. И получается, что мы просто смотрим на него с другой стороны, с более глубокой, понимаем его с позиции старших арканов Таро. Потому что старшие арканы Таро – это суть архетипы, которые есть у каждого человека в подсознании, но у каждого немножко по-своему. И каждый раз, когда мы вынимаем эти карты, даже если вы заказали или посмотрели мои бесплатные видео, в любом случае этот архетип перевариваться и пониматься вами будет, и им тоже по-особенному. Так что давайте начинать. Вы увидите, что это видео вам поможет наверняка разобраться в ваших отношениях. Итак, если вы вложили в карту Шут его характеристики и сделали квантовое его присутствие на этом раскладе, вот что между вами было, есть и будет. Это извечные вопросы, старинный расклад, прошлое, настоящее и будущее. Между вами будет карта Солнца. А Солнце означает радость, успех. Чего вы хотите в этих отношениях? Хотите ли вы, чтобы он стал вашей судьбой, стал вашим мужем, если он еще не ваш муж, стал вашим любимым человеком, а может вы еще его даже не знаете, но хотите встретить человека по судьбе. Так вот, Солнце – это и судьба и есть. Это счастливая судьба, это удача, это то, что вы становитесь счастливы. Открывается дорога для счастья. Солнце освещает дорогу для вашей пары. И на карте здесь такая ласковая карта. Семейная пара. Вы, он и ваше творчество, ваш ребенок, может быть, или ваш общий дом, или ваш общий бизнес. Все зависит от того, как вы видите ваше творчество. Теперь в наше время уже некоторые пары хотят иметь детей, а некоторые пары просто хотят жить и радоваться другим каким-то событиям в их жизни. Ведь дети – это просто творчество пары. Такое символическое обозначение. И не обязательно, что это будут дети, но у многих, да, конечно, у вас будет будущее в ваших отношениях, и у вас будут дети и внуки, и вы будете счастливы. Но у некоторых пар это то, что вы для себя определите как дети, то, что вы загадаете как дети, детище вашей любви. А это может быть сама любовь, а это может быть вы у него, а он у вас, правда? То, что вы вместе. То есть, другими словами, в будущем карта Солнца. Я сразу вам показала будущее, чтобы понять весь расклад более ясно. По нумерологии это 19-я карта. Смотрите, как интересно. По римским цифрам можно делать предложение, и эта нумерология раскроет вам суть вашего будущего с ним. 2 единицы на перекресток – это 10. Это 2 большие пальца руки на перекресток. То есть вы и он, и отношения между вами. Вот и все. Вы стали одним целым. Вы стали одним целым дважды, потому что здесь 2 десятки. И между вами еще единица. А единица – это то, что есть будущее. Каждый раз новое начало. Каждый день это новый у вас. Каждый день новый – это то, что вы оставите в прошлом. Любую ссору, которая была. Если вы сейчас смотрите это видео и вам грустно, вы плачете, потому что он вас не понял, вы поссорились. Или может быть даже хуже, может быть он вас обидел и сделал вам больно. Теперь, когда вы смотрите на карту Солнца, вы понимаете, что между вами очень многое, вас связывает очень много. 2 десятки, то есть 2 единицы на перекресток. Другими словами, и вы, и он – это одно целое. Вы были даны друг другу по судьбе, и вас не разольешь водой. Вы испытаны были огнем, то есть вы, может, и ссорились. Но ведь милые ссорятся, только тешатся, к чему это сказано. Что когда мы ссоримся, как бы понарошку, иногда нам кажется, что это реально. Но на самом деле происходит трансформация. Он понимает, чего вам нужно от этих отношений, а вы понимаете, чего ему нужно в этих отношениях, и вы притираетесь к друг другу. То есть своими силами,
силами вашей пары вы удовлетворяете потребности друг друга. То есть вы убираете из себя или из него такую беспомощность, когда вам кажется, что мир рушится и он вас не понимает. И вы четко по карте Солнца видите, что он не просто вас понимает, у него трансформировалось сознание, он стал вас понимать лучше. Он воспринимает вас как свою вторую половину. Он воспринимает вас как свою удачу. И у вас с ним просто реальная связь в будущем, реальная связь. Эта связь делает вас счастливыми, делает вас парой. Вы спросите, что такое Таро? Таро – это как шахматы. Вообще эзотерика в шахматах тоже есть, да, когда королева выше короля. Потому что королева – это мудрость и сила. Мудрость и сила. Вот так. Он вас видит, он будет вас очень уважать, потому что карта Солнца – это уважение. Вы скажете, зачем мне его уважение? Мне нужна его любовь. Но любовь уже у него есть. Когда есть любовь и уважение, тогда есть долгие годы жизни. Тогда мы уважаем друг друга личность. И по Солнцу у вас есть взаимоуважение как личность. Вы понимаете друг друга, да? И вот к чему я сказала о шахматах. Дело все в том, что вы смотрите это видео, и вы как в шахматах. Каждый ваш шаг, как будто на шахматной доске, это судьба. Здесь на картах ваша судьба. Каждый ваш шаг, он влечет за собой череду других шагов, других последующих событий. И каждый новый шаг в новом направлении меняет вашу судьбу. Каждый шаг может изменить судьбу. Не только может, он обязательно изменит. Нужно доверять своим шагам и доверять его шагам. Потому что Солнце, основная характеристика карты Солнца, это доверие. Когда все видно при Солнце. Полностью доверяете, потому что воочию все видно при Солнце. Далее мы посмотрим, какие же шаги будет он предпринимать и вы. Он будет стремиться к вашему союзу. Карта Солнца – это союз и счастливая семейная жизнь. Именно второй Боттичелли. А в карте, то есть в позиции на сегодняшний день, это настоящая центральная карта повешенной. Что это за карта? Почему она здесь? Что сейчас происходит? Это очень хорошая карта для здесь и сейчас, когда люди медленно счастливы, когда люди не торопятся сказать лишнее грубое слово, когда люди обдумывают, потому что боятся потерять друг друга. Вообще, по астрологии, так меня Джон научил, карта 12 повешенная, она соответствует 4-му дому гороскопа. Ну, здесь и видно, да? Если гороскоп рассматривать, это вот эта палка, которая повешена, и человек на ней висит, то есть эта палка – это центральная ось, то сам человек в повешенном состоянии указывает на 4-й дом гороскопа. А 4-й дом гороскопа – это семейный дом. Значит, что сейчас происходит? Сейчас у него медленные мысли, в которых формируется его дальнейшее представление о вас как о паре. И он хотел бы, чтобы у вас был общий дом, общая семья. Он, может, хотел бы приобрести участок, чтобы построить дом. Может, хотел бы приобрести квартиру для вас обоих. Хотел бы вас вызвать к себе, чтобы вы жили вместе. Он хотел бы, чтобы у вас был общий дом. Если вы живете, например, с родителями, он хотел бы выехать от родителей и жить отдельно с вами, как пара. Или же, если, например, вы еще с ним только встречаетесь, он сейчас обдумывает, как сделать так, чтобы вы были семья. Потому что 4-й дом гороскопа – это семейный дом. Он сейчас обдумывает эти планы. Вот что сейчас происходит в его голове. Карта повешенная – это очень хорошая карта. Она показывает на иллюминацию в голове. Да? Если посмотрим на эзотерическое Таро Райдер-Вейт-Смит, там голова такая иллюминированная, то есть солнце в голове. Ну и солнце у нас в будущем вышла карта солнца. И теперь эти две карты можно сложить, повешенное и солнце, и мы вспомним карту Таро, где человек в повешенном состоянии, и у него голова в солнце. То есть хорошо медленно думать, нельзя торопиться, нужно составлять планы, нельзя действовать перед тем, как подумали. Да? Мы часто действуем перед тем, как подумали, когда мы чего-то боимся, когда у нас адреналин заскакивает так, и мы не соображаем, нам нужно бежать, когда нас атакуют, нас обижают, нам мешают жить, строят какие-то препятствия, когда есть негатив.
И я хочу сказать по этому раскладу, что негатив на вашей паре отсутствует. Может быть, вы делали мои чистки или просто смотрели мои расклады. Потому что мои расклады здорово очищают пару. Можно это прочитать в комментариях от многих людей, правда? И я знаю это, потому что я чувствую, я с высшими силами взаимодействую на раскладах. Итак, сила в том, что он взаимодействует с высшими силами на карте повешенной. Он составляет медленный, но счастливый план. У него голова в иллюминации. То есть, когда человек у себя в доме, и это указывает на 4-й дом гороскопа, человеку хорошо, ему уютно, он защищен, ему с вами очень хорошо, уютно. Он чувствует, что вы именно тот человек другой, не только женщина любимая, сексуальная, яркая, красивая, но тот человек, то сердце, с которым он может разговаривать, с которым он не должен притворяться, надевать какую-то маску. Когда он волен менять маски, ту или другую, а у нас их всего 7 самых таких основных масок, которые мы всегда меняем. Архетипы, да? Архетипы, там муж, любимый, все такое, все самое лучшее, 7 лучших архетипов. И он готов вам дать вот это семейное счастье, медленное, счастливое счастье семьи. Как я уже говорила, карта повешенная показывает на семейный дом. Вот это он планирует. Первая карта указывает на прошлое, и это Иерофант. Карта очень мощная. Во-первых, он вдумчивый человек, дважды Иерофант и повешенный. Во-вторых, он человек, который считается с вашим духовным внутренним миром. Он не собирается разрушать ценности, ваши ценности, которые вы имеете, родовые ценности. Он будет уважать ваши предпочтения, он будет деликатный, он будет умный. Иерофант — это умный, как у Райдер Вейтс-Мэс, там Иерофант — трехъярусная корона. То есть он умный, он обладает властью ума. И в прошлом карта Иерофант может указывать на то, что, может быть, ваш человек был женат раньше, но теперь он понимает, что то, что было раньше, уже ушло навсегда. Он будет жениться на вас, и он хочет с вами по-другому строить жизнь. Он обдумывает, он теперь думает, он теперь не хочет торопиться с тем, что он вот такой весь издерганный с вами будет встречаться. Он хочет привести себя в порядок по карте повешенной и хочет доставить вам радость, счастье, удовольствие по карте Солнца. А также, если мы рассмотрим карту Иерофант в прошлом, мы понимаем, что в прошлом уже между вами был союз. Некоторые девочки, кто меня смотрит, может быть, вы уже замужем, либо же вы партнеры. Иерофант ведь это не то, что только в церкви, правда? Если вы сексуально живете вместе, это значит, что вы уже и так женаты. И на небесах уже есть ангел вашей любви, и уже союз ваш, он замечен Всевышним и благословен Всевышним. Так что если вы живете вместе, Иерофант указывает на то, что союз уже есть. Не нужно сомневаться в любимом человеке, говорит Иерофант. Доверять – это значит любить. Обязательно должно быть доверие между любимыми людьми. Понимаете? Без этого никак невозможно. Доверять значит любить. И нужно знать, что когда мы видим карты, они помогают нам достичь счастья. Иерофант показывает защиту высших сил от препятствий. Может быть, у вас были препятствия, может быть, был треугольник или кто-то вам завидовал. Иерофант — карта целебная. Она указывает на то, что высшие силы позаботились о благополучии в вашей паре, чтобы очистить вас от любого негатива. И если вы плачете сейчас, вспомните, что самое темное время всегда бывает перед рассветом. Иерофант показывает этот рассвет, а также карта повешенной – это когда темное время. Да? И что делается в гороскопе? Идет слева вниз на 4-й дом, а потом направо и вверх, то есть происходит рассвет. И рассвет – это солнце. Карта повешенной показывает на темное время, если кто-то плачет. Но это время уединиться, это темное время не страшное, потому что после него всегда наступает рассвет. Это по закону природы. Закон природы – самый верный закон, на который полагается эзотерика. Всегда после темного времени суток, это прямо перед рассветом, начинается солнце, начинается радость, начинается счастье. То есть это такая закономерность.
Закономерность часто очень нужна, когда мы видим карты, мы понимаем, вот что закономерно. После темного времени наступает светлое время. Это значит, если вы поссорились, будет мир, и между вами будет все хорошо. Когда мы видим закономерность, это избавляет нас от необходимости каких-то фактов. Может, вам нужны какие-то факты. Вот с кем он был там, что он делал, сколько у него там денег. Эти факты, может, вам мама навязала. Она говорит, спроси у него, может быть. Но вы смотрите на закономерности, о том, как горячо он вас обнимает, на его глаза. И эти закономерности позволят вам избавиться от необходимости, может быть, заглядывать в какие-то бывшие его факты его прошлой жизни, которые иногда можно интерпретировать в ту или иную сторону. Поэтому этот расклад, он такой позитивный. Он говорит, что ваш брак уже благословляется на небесах. И если даже вы в браке, но у вас что-то там не так пошло, Иерофант вас помирит. Тем более, что карта повешенная говорит, что он сейчас очень серьезно к вам настроен. А карта Солнца говорит о счастливом будущем. Такой короткий экспресс-расклад. Я всем вам желаю счастья. И я знаю, что эти карты могут вам помочь перепрограммировать ваш мозг. Сделать так, чтобы мозг научился не привязываться к картинкам прошлого и повторять их в будущем, а отвязаться от них. И делать новые счастливые картинки, которые вы потом будете проживать. Теперь уже с компьютером мы больше понимаем, как работает мозг. И понимаем, что будущее многовариантно. И то, что будущее может быть в 100, даже в 1000, кстати, ученые говорят, в 1000 раз лучше, чем вы можете себе даже представить. Это закономерность. Это закономерность нашего мозга. И мы должны это знать. Это уже наука. Эзотерика раньше это знала, а теперь наука подтверждает эзотерику. Поэтому возьмите себе карту Солнца на оберег, на счастье с ним. А я вас очень люблю. Посылаю вам воздушные поцелуи из медвежьей страны, из лесной медвежьей страны, откуда я делаю для вас эти видео. Желаю вам счастья. Подписывайтесь на канал, потому что здесь, когда вы родной человек, это ваш родной дом. Сюда можно каждый раз зайти и получить для себя помощь. Буду вас видеть на следующих видео или на моих уроках. У меня можно получить 12 курсов, очень интересные эзотерические курсы, важные курсы, там, где истинно эзотерическое прочтение карт проходит. Если вы хотите читать карты для профессии или просто для себя, для того, чтобы это было хобби, обращайтесь к моим урокам. Ссылка на уроки есть у меня в описании каждого видео. Там есть переход на мой сайт. А пишется мой сайт так: www.kolenatarot латинскими буквами собака, наверное, да, по-русски собака, com. Все на латыни. Там вы найдете и уроки. Кстати, можно приобрести тоже Декамерон. Это сессии эротические, чтобы убирать у девочек мухи в голове, которые мешают нам получить удовольствие в близости с любимым человеком или самому научиться себя любить. Другими словами, жду вас на следующих видео, может быть и на предыдущих, потому что и на предыдущие видео могут вам помочь, там тоже много дельных советов. Или же я увижу вас на моих уроках. Всего доброго и скоро увидимся. Пока, дорогие мои. А сейчас я проведу небольшую чистку, исцеление от негатива. Если вы чувствуете, что вы подвержены негативу, послушайте эту чистку, вам это поможет. Или, может быть, вы не знаете, что вы подвержены негативу. Вообще, на самом деле, на нашей Земле всегда идет борьба между светлыми и темными силами. И Творец, Создатель, Он как есть во всей Вселенной, точно так Он есть внутри вашей ауры. Поправить ауру, почистить ее помогает лес и вода. Здесь священная вода, это священная вода, текущая из гор. Вы, наверное, ощущаете этот шум воды. И священный лес, который защитит вашу пару от негатива и позволит вам укрепить ваш союз. Я сейчас настраиваю вас на силу леса и силу воды.
И вам нужно сказать такую мантру, если вы чувствуете на себя негатив. Нужно предполагать Творца и войти в такой внутренний голос, внутреннее состояние, сказать: нет никого, кроме тебя. Это ваша мантра. Нет никого, кроме тебя. Нужно сказать свое имя и начинать эту чистку. Я благодарю Творца, высшие силы, ангелов-хранителей, всех ангелов-защитников за настройку меня и всех тех, кто меня сейчас слышит. Ваше время сейчас, в то, которое вы смотрите. От негатива. Благодарю за настройку на канал «Сила леса» и «Сила воды». Вода, которую вы видите, она лесная вода. Она течет с гор, высоких гор. И вокруг воды лес. Первозданный лес, нетронутый. Вы получаете энергию леса, энергию воды. Вообще, на самом деле, портал леса и воды очень легко найти. Можно посмотреть это видео, если у вас нет возможности пойти в зону леса. Если у вас есть возможность пойти в зону леса, это тоже хорошо. Можно взять с собой вот это ощущение, посмотреть вначале мое видео, а потом пойти в зону леса. Если нет возможности такой, просто смотрите на экран. Это усиливает защиту от негатива. Я благодарю Творца за настройку меня и всех, кто меня слышит, на канал «Сила леса» и «Сила воды». Очень мощный канал. Вода очищает от негатива, делает вашу энергетику внутреннюю очень стабильной. Лес убирает негатив путем того, что он ферментирует. То есть он все, что было послано, выталкивает из вашей ауры. А также лес очень хорошо убирает негатив от родителей и рода. Как убирается негатив от родителей и рода, сейчас вам здесь именно скажу. Итак, негатив других людей нами усвоиться не может. Но он может войти. Поэтому вот мои чистки, они выталкивают этот негатив и делают обратку. Обратку делает сам Творец, потому что вы не можете переработать чужой негатив. Его может только переработать тот, кто послал вам. То есть Вселенная, Творец любит и вас, и ваших врагов. Как Вселенная любит ваших врагов? Путем того, что дает им обратку, чтобы они могли свой негатив переварить. Только они могут это сделать. Но из вашего пространства высшие силы помогают убрать негатив других людей. Так вот, чистка лесом и водой самая мощная после огня. Есть чистка огнем, водой и лесом. Эти три чистки очень мощные. Здесь именно в этом сегменте моих чисток открывается канал «Сила леса» и «Сила воды». Очищается от негатива других людей очень легко и быстро. Чистится сразу. Эта чистка, она короткая, много времени занимает. Чистится сразу. Можете не сомневаться. Негатив просто убирается сразу. И это именно смывает вода. Что делает лес? Он ферментирует то, что послали родители и род. Родители посылают негатив почти всегда по незнанию. То есть они как бы хотят нам помочь, но на самом деле вредят. Или делают детские травмы нехотя. Или дают нам нелюбовь, раздражение, злость, что угодно. Нехотя, в основном всегда нехотя. Поэтому на родителей злиться нет смысла. Но тоже нельзя отказываться от их негатива. Запомним, от негатива других людей нужно отказываться и использовать канал «Сила воды» вот здесь. Нужно говорить: нет никого, кроме тебя. И все, и негатив уходит. Нет никого, кроме тебя. Повторите. Нет негатива совсем. Нет никого, кроме тебя. Когда вы говорите «тебя», вы подразумеваете Творца. Любой религии. Мои чистки всегда не религиозны.
Но когда у вас есть негатив от родителей и от рода, там другая техника. Там техника леса. Что вам нужно сделать? Очень просто. Нужно сказать, там отец, мать, род до 7-9 колена. Беру все, Г, что даете. Беру там все, что было по роду. Понимаете? И посылаете его в лес. А в лесу происходит ферментация. То есть переработка негатива на позитив. Но вот это как удобрение. Удобрение в почву вкладывается, и растения красивые, полезные нам, все такое. То есть негатив рода перерабатывать нужно. Нужно все брать. Например, отец ненавидел вас. Это моя ситуация. Но я научилась все взять. Вначале я не хотела, когда была молодая. Отвергала его негатив. А потом поняла, нужно взять все. Это же родительское. Из него я могу сделать золото. Это алхимический закон. Из свинца делаем золото. Берем силу Г от родителей, посылаем в силу леса. Без канала силы леса не получится. Вам нужно войти в эзотерический канал сила леса. Только тогда вы сможете ферментировать негатив родителей и рода. Но это делается очень легко. Вот сейчас ощутите себя в этом лесу, что я показываю. И скажите: мама, папа, весь мой род, благодарю за все, что вы даете. Все, давайте еще. Давайте сполна. Давайте полностью. Все беру. Говорите вслух. Все беру, все беру. И пусть вы даже будете облеплены этим Г с ног до головы, но это родительское, это не чужое. Все берите. И потом я, как священнослужитель леса, вызываю канал сила леса. И вот это все, что дали родители, плохое, хорошее, все становится хорошим. Все становится золотом, открытым для вас, для вашего счастья, для ваших денег больших, для вашей удачи, для любви, для счастья семейного и личного. Поняли, да? Прекрасно. Итак, если негатива других людей, говорим мантру: нет никого, кроме тебя. И тогда не будут подселенцы, тогда не будет бесов, лярв, сущности. Все уходит, потому что вы дали задание: нет никого, кроме кого? Тебя, Творца. И сила воды смывает негатив. Я призываю силу воды на очищение меня и всех тех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, от любых других людей. Эзотерический канал «Сила воды». Эзотерический канал «Сила воды». Хорошо? Сила воды. А сейчас сила леса. Настраиваю, открываю и настраиваю себя и все тех, кто меня сейчас слышит, на эзотерический канал «Сила леса». Это канал ферментации. Весь негатив из рода или из родителей становится позитивом, потому что перерабатывается эзотерическим каналом «Сила леса». Все, что нужно делать, это войти в этот канал «Сила леса» и там немножко побыть. Все, каждый день немножко побыть. Нужно каждый день, я рекомендую до 3 лет. Но это трудно. Трудно, если был негатив от родителей, его перерабатывать забирает время. Через 3 года будете как новенький. Нужно хотя бы 3 года. Негатив от других людей отскакивает сразу, моментально. Там одноразово достаточно. От родителей минимально 3 года. Но у меня есть эта чистка и другие, много для родителей чистки, чтобы вы род свой очищали. Это самое главное. Пользуйтесь себе на добро. Эзотерический канал «Сила леса» очищает от негатива родового и родительского. Я благодарю Творца, ангелов-хранителей, заступников, целителей за защиту от негатива. Меня и всех тех, кто меня сейчас слышит, с помощью каналов «Сила воды» и «Сила леса». Правила в этой чистке, как и в других, одинаковые. Вам нужно
смотреть с моего канала, тогда YouTube канала, тогда эта чистка обладает целительной силой, огромной силой, она заряженная. Но на чистке стоит защита, моя защита как целителя, моя авторская защита. Поэтому если кто скачает, чистка теряет все целительные свойства. Когда вы пользуетесь из YouTube канала, здесь нужно уважать монетизацию, чтобы авторские права были защищены и чтобы автор получил оплату. Вы не платите, но оплату я какую-то мизерную, но получаю. Это важно. Но вы можете приобрести без монетизации у меня на сайте. Переход на сайт есть под каждым видео в гармошке, там, где есть описание видео. Подписка на чистки, оплата одноразовая. Все чистки приходят к вам сами по себе бесплатно. Просто по ссылке я добавляю все новые чистки. Очень выгодно и удобно. Всем желаю счастья, счастливого ощущения и увижу вас в следующий раз.